Привет, дорогие друзья! Представляю вам еще один мой станок. Это вот такой станочек для плетения паракорда. Паракорд — это вот такой браслет. Который одевается на руку. Выбирайте любую фурнитуру крепежа, то есть там могут быть простые фастексы и сложные фурнитура, то есть там и медведи, и звери, то есть это все литье. Все это можно приобрести на Алиэкспресс, фурнитуру, все, либо уже какую-нибудь серьезную литую, ну, естественно, она уже будет дороже намного, но и качественнее в 100 раз, наверное. Тем не менее, можно плести на любом крепеже, хоть на дорогом, хоть на дешевом. Изначально я его проектировал для детей, но получилось вроде неплохо. Решил сделать уже более качественнее и более универсальнее. А чтобы это сделать, не имея опыта в паракорде, нужно было обратиться к профессионалам. Я сделал станок, нашел самых известных мастеров в паракорде и с ними списался. Благо, один мастер оказался здесь рядом живет. Это Вениамин, спасибо ему. Я ему отослал свои разработки. Мы с ним начали вместе проектировать. Проектировали, естественно, вот эти блоки, которые должны быть максимально универсальными. То есть у него есть все виды крепежа. Ссылку я на мастеров оставлю. И он мне подсказывал, какие крепежи и как ими удобно, и как их удобно крепить, чтобы как они были прикреплены. То есть нужно было придумать вот такой универсальный блок. В чем его универсальность? В том, что она, то есть вставлять можно что угодно, как угодно, и так, и так, и за эту петлю, и здесь веревки. То есть максимальность, универсальность максимальная, так что с этим проблем нету. Потом, что еще нужно было разработать? Доработал вот такую линейку. Так, видно? Вот линейка. Друзья, в чем еще преимущество этого станка? Преимущество еще и в том, что у этого станка имеются вот такие штифты. Так, вот эти штифты, которые позволяют вам компенсировать ширину крепежа, то есть фастекса, крепежа. Допустим, ширина крепежа у нас 30 или 20 миллиметров, рука у нас 19. То есть вы знаете, что от общего размера нужно отнять там 3 сантиметра. Вы берете, просто выдвигаете этот штифт на 19 миллиметров. То есть на 3 сантиметра разница будет от размера руки. Вот выставили. Вот 19 миллиметров. То есть рука 19 миллиметров. И здесь уже этот штифт на 19 миллиметров, на 19 сантиметров, извините, под эту фурнитуру. То есть вот этот штифт нижний, он настроен именно эта фурнитура. Будет другая фурнитура, используйте второй штифт. Будет третья фурнитура, используйте третий штифт. То есть на ту фурнитуру, которую вас больше всего, которую вы больше всего используете, вы можете настроить вот эти штифты. Вот в чем удобство этих штифтов. Еще одно преимущество станка в том, что его можно крепить под разным углом. В комплекте имеется вот такой переходничок, который мы можем с легкостью закрепить. Болтик сюда вставляем и крепим.
Прикрепили. Блок назад вкрутили. Там резьбовые гайки, латунные вставки, которые все это крепко держат. У кого может есть, либо можете прикупить на Алиэкспресс вот такой зажим. Зажимайте. Здесь крутили. Вы уже поняли, что его можно уже регулировать любым углом. Так, оп. И все, теперь можете работать под любым углом. То есть удобно так, плетите так, удобно так, плетите так. То есть мне кажется, это тоже очень удобно. Так что вот такой плюс у него еще. В комплекте еще идет вот такой механизм, с которым можно сделать кулак обезьяны. Это такой круглый шарик, брелочек, тоже красивенький. Кому захочется, он может себе сделать такой шарик. Как он устанавливается? То есть выкручиваете этот блок и закручиваете этот блок. Тут будет винт. Все, то есть выставляете нужный размер шарика. То есть сюда вставляете шарик какой-нибудь железный или пластмассовый, резиновый, какой угодно. И его обвязываете. Вот такой еще один плюс. Также упаковочку старался делать презентабельную, потому что многие станок дарят в подарок. И упаковка должна соответствовать, наверное, подарочку, чтобы не стыдно было подарить. Станок получился компактный, универсальный, удобный, презентабельный. Его и подарить не стыдно. Изделием, в принципе, доволен. Если хотите посмотреть еще обзор профессионалов, я оставлю ссылочку на мастеров. И вы можете у них заказать эти ремешки. И работают, и за границу отправляют ремешки. Так что, кому интересно, переходите по ссылке и послушайте более профессиональный взгляд на такие вещи. Я напоминаю, что если вам понравилось видео, ставьте лайк. Это помогает развитию молодого канала. Подписывайтесь на канал. У меня еще много изобретений, которых надо выложить. Ну и всем пока.